Всем привет, я Саша, это Вера. Привет! И, ребята, мы сейчас находимся на корабле с призраками. Это зафиксировано очевидцами. Многие из людей, кто бывал на этом судне, говорят о призраках, которые здесь возникают. И здесь их насчитывается от 150 до 600. Нам предстоит здесь провести 24 часа на этом судне. Потому что у нас такое задание от мистического квеста. Это тот квест, который мы купили в Даркнете и проходим очень долгое время. Он дает нам абсолютно безумные задания от того, что мы должны где-то найти подсказки, до вот таких странных заданий провести 24 часа вместе с призраками. Да, ребят, просто на самом деле этому судну уже почти 85 лет, и тут просто немеренное количество людей погибло. И сейчас мы собираемся в коридоры и обойти все это судно и посмотреть, что же здесь есть. Да, ребята, сейчас мы находимся в каюте, и если ты хочешь посмотреть видео о том, как тут все устроено, ты можешь это сделать на канале у Веры. Ребят, смотрите, здесь такой супер узкий коридор. Иногда мне кажется, что я нахожусь в поезде. Да, ребята, и, кстати, если вы не в курсе, то этот корабль это, практически точная копия Титаника, только он в 2 раза крупнее. Огромный, он намного больше, чем Титаник. Ребят, смотрите, вообще какие тут коридоры вообще жуткие. Они длинные и идут через весь корабль, то есть как бы от носа до кормы. Я правда не помню. Попробуем как раз в нос сходить, потому что нос вон там как раз. Точно? Да, нос там. Вот прям видно то, что здесь все абсолютно сделано, сколько там, практически 100 лет назад, 85 лет назад, да? Лет, да. Но я на самом деле не уверен насчет 85 лет, но я просто на улице вот вывеску видел, там как бы где-то вот где ресепшн, что 85 лет там юбилей, там что-то такое. Почему мы не посмотрим? Ой, Сейчас. блин, смотри, какая стрёмная лестница, блин. Музон играет, а это что, типа печь? Это ледовая машина. А, это ледовая машина. Прямо сейчас я вычитала, что отель был построен в 1936 году, то есть ему реально, практически то есть 85. это по сути только отелю 85 лет, кораблю получается еще Кораблю больше. О, Ghost Sighting, охренеть, смотри, тут написано призрак, Hotel Room Quest. Я, сейчас прочитаю все и скажу. Смотри, Hotel Room Quest, Ghost Sighting, то есть типа это место с призраками. То есть, видимо, здесь ребята замечали призрака вот прям вот. Нет, а почему Hotel Room? Oh, I was so scared. No. Ребят, я чуть вообще не обделался, блин, жесть. Что он спрашивает? Он, хочет писать, походу, жестко. Охренеть, я думал, это вообще призрак какой-то. Блин, это было очень Это было жестко вообще. Ладно, давай, прочитаю, просто скажу, в чем тут дело. Я серьезно чуть не обосрался просто. Так, в общем. Ты пойми, а я сейчас расскажу просто про то, что... Ребята, сейчас я вам расскажу историю, которая происходила с этим кораблем. Сначала его построили как лайнер для переправы через Атлантический океан. Потом началась война, и его стали использовать как военный корабль. Тут перевозили кучу всяких разных солдат, они умирали по человеку за 7 минут. Ребят, просто куча трупов, куча смертей, и, все это отражается в том, что тут куча призраков. Вот смотрите, в общем, я прочитал эту историю, сейчас вам расскажу просто в 2 словах буквально. В общем, в 93 году тут останавливался один из пилотов, который летает просто на коммерческих авиалиниях, и он здесь решил поспать, то есть в этом отеле. И, в общем, все дело в том, что когда он уже засыпал, он услышал, что там в туалете какая-то жесть происходит, что-то падает, но он уже решил, что я слишком сонный, никуда не пойду. В комнате у него? Да, у него прямо в комнате. И потом он что-то встал и увидел, мужчина, в одежде 930-х годов, и он прямо на него установил контакты глазами, и, в общем, он охренел, но он подумал, что, наверное, это он спит, и в итоге потом утром, когда проснулся, у него все ванные принадлежности были раскиданы, и вся бумага, в общем, все было смыто в унитаз, вообще все, исчезло. То есть здесь реально зафиксировали вот в этой каюте? По словам этого пилота, да, зачем призрак. Пилоту врать, это, не знаю, может, он слишком уставший был, Ладно, по давай. факту, это здесь написано. Да. Это было, получается, прямо в этой комнате. Здесь. Она открывается вообще. Саша сейчас вламывает. Серьезно, что это такое вообще? Так это какой-то, подсолнух. Не, это, видимо, наверное, его номер был здесь, то есть, вот же, видишь, 33-35, это просто соседнее, Типа, чтобы на номере просто этого не было? Да, ладно, слушай, Или, может быть, он вот пойдем здесь. дальше. В общем, ребята, я думаю, что если мы пройдемся по самому кораблю,
то мы, наверное, будем замечать такие таблички на дверях и обязательно расскажем вам о той информации, которую мы узнаем. Мы сейчас пойдем вообще в одно из самых опасных мест. Это нос корабля, короче, О, ребят. боже мой. И что, мы сейчас уже на самом верху почти? Но слушай, Вер, давай ты расскажешь, почему нос корабля это самое опасное место. Здесь была история про моряка, который сбросился с носа корабля. Дело в том, что у него здесь погибла девушка, его возлюбленная, она умерла прямо на этом корабле. И он сбросился с носа и со словами «Будь проклят этот корабль». И, в общем, его призрак гуляет здесь до сих пор. Да, и просто на самом деле, ребят, то, что вот я читал тоже в интернете, там он появляется в плохую погоду, и вот именно где-то в районе носа, и если там, в общем, вместе с ним наедине остаться, то он может тоже скинуть вообще за борт. Вот это жесть будет полная. Потом еще рассказывают историю про то, что здесь ходит капитан этого судна без головы. Появляется нет призрак. головы? Не знаю. Вообще люди, очевидцы, они рассказывают про то, что здесь появляются в воздухе как бы какие-то головы, силуэты и все в этом духе. Ну, в общем, какие-то части тела. Ребят, смотрите, это выглядит реально как Титаник вообще. Какой он огромный, вот просто жесть. О, господи, смотри, здесь подлодка. Господи, Да, вот, слушай, она вот стоит представь, здесь. вот реально отсюда упасть. Блин, а представь отсюда, короче, призрак тебя вниз, короче, сбросит. И мне кажется, об воду, 100% разобьешься. Разобьешься прям вот, да, вот 100%. Как бы, ребят, тут высота просто, ну вот смотрите, машины какие маленькие, это просто жесть вообще, ну какая-то нереальная просто высота. Ой, очень холодно холодно уже, здесь. Вер? Да, Саш, смотри, какие здесь цепи. Это якорь, видимо. Ну, видимо, да, но он просто неподъемный. Да, слушай, вообще просто одно звено, оно больше, чем я. Что, закрыто? Слушай, я почему-то здесь начала кашлять, вот. Я не знаю, почему это прям, В смысле? ну не знаю, как-то, короче, почему-то я кашляю. Хотя я не простудилась, и ничего такого со мной не произошло. Смотри, это какая-то рубка капитанская или что это такое? Да. На самом деле, мне кажется, что, возможно, нам придется вернуться в каюту, потому что у нас скоро сядет аккумулятор, и, возможно, стемнеет. Ребят, смотрите, Мешать. это макеты кораблей других огромных. О, это Queen Victoria. Я не знаю, что Queen это Victoria. значит. Помимо макетов других кораблей, которых мы нашли здесь супер интересную штуку. Да, смотрите, ребят, это жесть вообще полная. Это макет этого корабля в разрезе. Здесь Смотрите видны просто, комнаты. что здесь вообще. Смотрите, тут движки вообще огромные, там какие-то... Вот нижний отсек, получается, это как раз-таки вот это машинное отделение, да, то есть здесь двигатели, всякие там турбины. Смотри, тут Здесь- театр вообще, видишь, там концертный зал. А верхние этажи это уже, получается, вот жилые площади, какие-то для Блин, как развлечений. круто вообще. Да, то есть по факту, когда этот отель только был запущен в работу, то здесь было прям Вот, смотри, в вообще, самом наверное, носу очень там помпезно. ничего нет, там какие-то помещения вообще стрёмные, непонятные. Вот видишь, где 1, 5 написано. Ты думаешь, мне кажется, там очень много просто всяких Мне кажется, там это типа склад винтики, какой-то. болт. Это не Queen Mary, это, походу, Почему? реально другой корабль. Здесь View меньше Marshall этажей. Лузитания. Это какой-то корабль Лузитания, Блин. ребята. А вот это, походу, Queen Mary. Ребят, смотрите, еще больше корабль. Просто вообще жесть полная. Может Смотрите, тут вообще какие-то рестораны просто По идее, огромные. раз, два, Охренеть, смотрите, там движки всякие 4, просто. 5, 6. Нет, по идее, тот корабль, на котором мы сейчас находимся, он 9-этажный. Так а Я вот, так смотри, вот Queen Mary написано, смотри. А, вот Queen Вот Mary. Queen Mary. А где в И, разрезе? короче, нету разреза? Нету. Вот это, скорее всего. Нет, здесь 4 трубы. Это Титаник, может, вообще, нет? Жесть. А где написано? Полная жесть. Титаник. Это Титаник. Слушайте, ребят, это Титаник. Ребят, вот смотрите, вот это Титаник. Раз, Это... 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ты посмотри вообще, 8, какие у 9. него движки прямо под трубой. Видишь, там просто, какая-то дичь вообще просто. Там какие-то реакторы атомные, я бы сказал. Да, а корабль Queen Mary больше, чем Титаник, по Да, факту, по ребята, размеру. по факту корабль Queen Mary, где мы сейчас находимся, он где-то раза в 2 вообще больше, чем Титаник. Просто он был построен на 20 лет позже, чем сам Титаник, поэтому его сделали намного более глобальным. Ой, смотри, это с углем всякие штуки. Вот, ребят, видите, там копилки с углем, и оттуда все это топится вообще дело, и он в трубы выходит, короче, наверх. А, ну да, точно. Жесть! Смотри, а это передается передача на винт, и он через весь корпус винт проходит, и вот он гребет. Охренеть! Представляешь, какая сильная должна быть тяга, чтобы... А, это турбина паровая. Пар Ну, подается турбина. вот отсюда, Да. из этих штук вообще, из всех. Какая сильная должна быть тяга, мощь у этого корабля, чтобы передвигать вот такую огромную махину? Так, ну что, пойдем
пойдем дальше? Ребята, мы сейчас вернемся в каюту, поменяем аккумулятор на камеру и пойдем дальше исследовать всю территорию отеля. Я надеюсь, что нам удастся больше узнать про призраков, которые находятся здесь. Да, и более того, мы пытаемся связаться с призраками, так как мистический квест предоставил нам доску для вызова духа. Это наше очередное задание от мистического Да, у нас квеста. просто не остается выбора, но и, собственно, мы с помощью этой доски сможем проверить, реально ли вот эти 600 духов, которые здесь обитают или нет. Чтобы увидеть все это, подписывайся на мой канал, на канал Саши. На наш инстаграм. Увидимся снова. Пока! Пока!